Четверте лютого оперативна нарада. Тема прибирання снігу стала проблемою, про яку йдуть розмови кожного дня. Виявилося, що для якісного прибирання підприємству ЖРЕО не вистачає дизельного палива, дійсно не вистачає, бо робітники серед білого дня зливають його з тракторів. Є проблема у нас по оприлюдненим участкам, є проблема з управляємостю, є проблема, а зачастую зв'язана з тим, що на підприємстві нету оборотних средств. И не за что купить дизельное топливо. Так, Андрей Петрович? На этой фотографии, ну плохо видно, стоит э, трактор. Это трактор, там номера все есть. Трактор в ЖРЭО, я вам скажу сразу. Вот там в курточке теплой мужчина наливает в автомобиль, это автомобиль такси, дизельный, наливает туда дизельное топливо, которое находится в пакете а он прямо в наглую с трактора туда заливает. На курточке у него написано теплосеть. Мы сначала думали, что теплосеть, ну как-то вот неприятно было бы пятно на руководителю теплосети. Оказывается, он работал там раньше в теплосети, поэтому сохранилась курточка теплосети. А на самом деле он работает в РЭО. Вот куда у нас уходит дизельное топливо. Вы поняли, кто этот водитель? Вы, вы, который сливает дизельное топливо. Вы поняли, нет? Розберемося, розберемося. Ну. Ні, якщо вам треба, номер трактора, все є без питань. Хорошо, дадите мне потом. Поки місто декілька місяців засипало снігом, десь тихо стояв автогрейдер. Чомусь його не залучали до розчищення снігу, а мали б. Його впустили в роботу тільки після того, як міський голова іздав спеціальне розпорядження, яким зобов'язав автогрейдер випустити на роботу на лінію. Водитель автогрейдера, который работает в теплосети, который по договору в, КП в привлекается для работы на автогрейдере, говорит мне следующее. Владимир Васильевич, я прождал оце, весь декабрь и январь, когда шел снег, что меня вызовут и я буду город убирать, я хочу город убирать. Я за неделю работы автогрейдера город просто сделаю ну, чистейшим, а меня никто не вы, А я сижу, жду. Я спрашиваю, а скажи мне, пожалуйста, автогрейдер в рабочем состоянии? Да, Владимир, отлично, в рабочем состоянии. Даже печка в салоне работа. Все отлично. Вот такая проблема у нас с автогрейдером. Паралельно з телефонними шахраями обдурювати людей взялися роми. На перший погляд вони жалісно просять милостиню. Та в цей момент вони вже будують плани, як вас пограбувати. У городі жовтий води почали більше мошенничество. Алло, ваш син в поліції, що ви довели до своїх починених, довели там, я не знаю, своїм родственникам. в поліції не вже такого, я не знаю, я проработав 10 років. Не слышал такого, чтобы кто-то просил там 35 тысяч гривен за то, что кто-то кого-то толкнул и кто-то кого-то там убил. И в первую очередь, если уже случилось такое, что позвонили, я несколько раз уже здесь диктовал мобильный телефон дежурной части, еще в очередной раз хочу и продиктовать. 097 591. 8017. Это номер дежурной части. Если уже случилась такая ситуация, алло, ваш сын попал в полицию. Будьте добры, подождите секундочку. Сбросили, перенабрали. Есть такая информация или нету? Или еще лучше перенабрать сразу же человеку, который, за которого говорят, что он в полиции. Второе мошенничество на прошлой неделе было. Цыгане ходят по дворам, по домам, сразу просят милостыню о том, что помогите. Вот мы такие вот бедные. А потом после этих цыган, через дней 5-6, приезжают другие цыгане, и привозят сахар по 10-15 по гривен. Ну и бабушки, и бабушки. Да, да. И бабушки. Беруть сахар, покупают, А поки они покупают сахар, у них з квартири виносять денежные средства. 54 чотири 73 копійки за квадратний метр. Стільки в січні місяці коштувало теплопостачання. Ті, хто мають прилади обліку, заплатили на 40% нижче. 35 гривень за квадратний метр. От я так грубо вважаю, владінець двохкомнатної квартири 50 квадратних метрів. с прибором учета, который показывает средние показатели по городу, экономит 1000 гривен в месяц. В месяц? Да, в месяц 1000 гривен. То есть можно дом, в котором 40 квартир, 40-50 квартир, может на экономии за один месяц установить прибор учета. Ну, у нас поступило порядка 25 заявлений уже. Мы сможем купить, ну, может быть, 10 приборов учета. Причому є подрядчики, які готові устанавливать на каких-то условиях. Ждать то, що ми установим і будемо на три года рассрочку делать, ну наверное, не имеет смысла, Потому что Тому що економія покриває очень швидко. Новини медицини за тиждень рівень захворюваності на ГРВІ збільшився на 30%. За неділю реєструється підйом заболіваємості. Остра респіраторна вірусна інфекція на сьогодні е, дані по дітям значить, 210 дітей. Це на 30% більше, ніж на предыдущій неділі. Можливий випадок захворюваності на кір зафіксований у дитини. Хлопчик 11 років села Мар'янівка. Та зараз знаходиться у лікарні нашого міста, де лікарі мають дізнатися точний діагноз. 11 лет ребенок, корь пока не подтвержденный, но предварительный диагноз корь, клинический. Но он живет, живет с. Где? В каком населенном пункте? В Марьяновке. В ВКонтакте двое детей. ВКонтакте. Но учится, учится в школе. И там в ВКонтакте среди детей в классе в школах проверить детей, которые ходят в один класс с этим человеком, если они не привиты, настоятельно рекомендовать родителям сделать прививки с целью безопасности их же детей. Юрий Николаевич. Работа проводится и с родителями, но, к сожалению, некоторые родители не, не понимают Легче привиться, дешевле привиться, чем потом лечить. А так, по поводу ребенка, да, ребенок этот находится у нас на лечении, клинический корь. Вот сейчас находятся все анализы, для да, подтверждения. Вот там ребенок вроде был в гостях в пятихатках, потому что там, да, есть вспышки кори. Вот, возможно, контакт был там.